болит, он сейчас сопливый. Санек, к тебе едем, да? Да? Да, там не фоном вся хуйня. И ты зачем думал? Усложнение, вот это вот. Ну, 2 полосы, в принципе, уже. Сейчас можно. Нормально? Че ты? Здесь можно указать. Саша, да хули ты? Хули я. ОБГСС. Смотри, я вот так вот ее беру за пальчики. О, ты! Это Женя ездит! А теперь туда. Теперь Я туда. знаю. Это Женя ездит. Круто ездит. Да я нормально езжу. Это пацан, который, блядь, из 90-х годов вырос, да, Саша? Логично. Четко вообще. Мы в 90-х так и делали. Ну я, может быть, около. У меня трасса хорошая. Здесь не гони, там он будет стоять. Шашлыки. Нету шашлыков. Газу? Да. Понимаю меня, маленький. Моя штучка. Вау! Вот это машина. Это драйв! Это драйв! Ребята! Успокойтесь, я знаю, когда тормозить. Красный экстраген. Ребята, я знаю, когда тормозить. Это драйв. Стойте! Не так. Это красный экстраген. Да. Ну что Можно вы? закурить? Аленушка. Покурите Нет, всегда. нельзя. Нет, нельзя. У меня все мокро.